Мы сейчас с Кириллом идем в эту сетку, но... А как на меня залезть? Я вот дырочка. Я домой, вот. Держи. Сейчас залезу и вернусь. Давай быстрее. Так смотри, поэтому Кирилл. Ой, смотрите, как там страшно. Ой, матушка, кстати. Поехали. Смотрите, какие тут препятствия. Да, ребята, вот так. Живем. Тут колесо обозрения. Как... Я на батуте, Инстаграм, всем привет! И я на батуте. Да, мне почти уже 11 лет, а я прыгаю на батуте. Что, ребята, наверх? Я тут на батуте. Батюшка Света. Залезла тут, блядь. Батут тут. Ой, батюшки. Это что такое? Мы сейчас поднимаемся же на лазаньке. Вот. Это очень круто. Мы всем туда. На вот эти лазеньки к детям. Вот. Не знаю, мне получится взять душ или нет, просто я буду держаться. Это как видимо тебя. Вот мы катались на этой штуке все. Я вам говорю, боже, на этой штуке вообще там очковать надо. Сейчас поедем. На них, возможно, может быть, и поснимаю. Ой, господи. Вот сейчас поедем на синенькой. Может, на Может, на аттракционе. Вот. Не, в общем, мне тут уже как бы холодно. Ну, не холодно, у меня уже ночь, а у вас, вижу, там у вас светло, да, в Воронеже? В общем, мы сейчас идем на аттракционы. Я заплела себе косы, точнее, не я себе, а мне заплела. Так что круто.